Здравствуйте, дорогие друзья. Говорим о футболе, хотя футбола сейчас как такового вроде бы нет. Команда в основном отдыхает, но кроме там вот турнира сборных, которые проходят в Бразилии. Но мы к нему прямого отношения не имеем. Но вот. я думаю, тем не менее, поговорить нам есть о чем. Собеседники у нас именитые, я бы сказал, и интересные. Я думаю, вы со мной согласитесь. Алексей Митрофанович Дрозденко, мастер спорта, заслуженный тренер Украины, много лет очень э, продуктивно в «Шахтере». Много лет. Вся жизнь фактически твоя в «Шахтере», надо сказать. Основном, И игрок, игрок был замечательный. Центральный защитник, капитан команды. Мы с Лешей один раз даже вместе в больнице в травматологии лежали. Он получил по ноге. Я получил почему-то по ноге. Сейчас работает в Олимпике. Молодежью занимается. Какой молодежью, мы вам скажем. И Александр Стельмах. Александр Викторович Тельмах. Ну, я думаю, он не покраснеет, если я скажу, что для меня это самый читабельный журналист Украины сейчас. Правда, у него вот читательская, так сказать, его журналистская аудитория, это те, кто выписывает очень информированную, очень интересную газету как она, Саня? Футбольное обозрение. Футбольное обозрение. Делают луганские какие-то ребята неизвестные. Но все, что касается футбола э, Донбасса, Луганска, да и всего союзного и международного, там все можно найти. Очень информированная газета. Ну а сейчас Александр Стельмах работает, кроме того, спортивным обозревателем штатная работа. Сайт «Левый берег». Знаете, сайт «Левый берег» очень независимый такой и Александр Стельмах это поддерживает, его материалы там весьма колкие. Советую вам иногда заглядывать туда. Вот он такой с виду интеллигентный, а зубастый очень. Так, всех представил, да? Что в футболе? За тот месяц, что у нас не было программы, наверное, основным событием была игра сборной Украины в Черно... Черногории. Алексей Митрофанович, Помните, какие были сомнения относительно вообще перспектив Украины, которая проиграла, да, Черногории дома проиграли же, да, а дело. теперь играли в Черногории, где такие завзятые болельщики, там такие все. 3-0 выиграли. Что вас в этом удивило, не удивило? Мы ну, обрадовала, ну, я думаю. В да? принципе, да, больше обрадовала победа, это и довольно-таки уверенная победа. Хотя перед игрой были сомнения и... Многие об этом высказывают. Нет, вы именно. А? У вас сомнения были? У меня? Да. Да, но я, честно говоря, как-то надеялся, потому что там и мой коллега, и приятель, и друг работает. И я в него верил. Михаил Иванович? Михаил Иванович, Фабенко, да, да. Мы с ним и учились вместе. И, и позиции одинаковые и на поле позиции были. Позиции одинаковые на поле. И, более, может, и взгляды были mm -hmm. именно поэтому. Я как-то верил у него. И был уверен в том, что он сможет настроить команду в этом плане у нее есть. Были сомнения в другом плане, что все-таки от этой игры много зависело, как будет психологически, как выдержать и на выезде и все. Но мне кажется, удалось, игра сложилась удачно, забили гол и почувствовали уверенность. Да. Вам не кажется, да. что по сравнению с предыдущими играми сам какой-то настрой был очень? боевитый такой, что не да, вот именно это. это и мне кажется сыграло основную роль, потому что было много разговоров о том, что соперник превосходит, соперник более именитые игроки есть, а вот сразу сбило их и этот настрой даже мне кажется соперник не ожидал, что так наверное будет. да и вот вы знаете, вот до этого матча приезжали сюда помощники Фоменко. Заваров приезжал, анищенко приезжал. Мы сидели там, наши матчи смотрели, и они говорили, что что-то удалось изменить в подходе. Если раньше приезжали игроки, какие-то как обязанность выполняли, мы знаем, что некоторые вообще старались как-то улизнуть от этого. А сейчас, говорят, вот ребята почувствовали, что как раньше было, что вызов в сборную – это такая честь для него, для его команды, для его родных. Там. И это в игре сказалось, да? Хорошего, да, да, мне да. кажется, это и сыграло основную роль. Вот именно, что вот это настроение поменялось да. совершенно, отношение к игре и чувствуется, что... И они... теперь, когда прошло, думаю, а что мы боялись Черногории? Ну чего Украина еще должна бояться Черногории? Так вот именно, что вот просто... Как-то непонятное было такое настроили на, на качка или что еще было, что Черногория, Черногория, там это, а Украина мы себя как-то стали да, вот, да, и, да. унижать мне кажется унижать да. не то что унижать, ну, принижать, а пронижать. Да. и да. вот вот этого черта и достигли в этой игре и в предыдущей в этой игре показали что есть команда есть, есть команда можно играть спасибо Александр Ильич. но после этой игры все стали считать, что вроде бы потерянное место Путевка на чемпионат мира вроде бы засветилась. Ну, у нас календарь Ваше мнение, да? приятный. Польшу принимаем дома, Англию принимаем дома, плюс две игры со Сан-Марино. То есть, в принципе, можно рассчитывать на три победы и одну ничью и даже выходить с первого места. Даже в Англии. Три тот... победы это над кем дорогой? Ну, две над Сан-Марино и одну над Польшей. Англии дома проиграют? Ничью. Хватит. Даже в Англии тот же Гарри Линнекер, да. как бы, сейчас авторитетный эксперт, как-то недавно заявил о том, что Украина фаворит уже в группе, о том, что для Англии будет счастье, если не сыграют. В... Что Линнекер так сказал? Да, что будет счастье, что если Англия хочет, она сыграет в ничью в Украине. А Англия, если сыграет у нас, она на второе место в любом случае попадает, да? Да. Тут вопрос сейчас, как бы Польша почти, практически выбыла из борьбы Черногория, Англия и Украина. И Украина самый благоприятный календарь. Ну, и, это, конечно, и такая благоприятная игра. К черногорским футболистам они крепкие ребята такие, да, но если они обойдут в группе эту самую Англию и Украину, то для этих команд это неприлично как-то. Ну, в Черногории хороший состав подобрался. Черногория Тоже хороший. Еветич, да. Вученич. Да. защитники в России его основные. Ну кто-то из наших ребят, не помню кто, как-то очень быстро Еветича выбил из игры в этом матче. Он, он же рано, посередине первого тайма он ушел. Еветич. Ну, да. На минуте 30-й. Да. Но поначалу там этот кто-то, Явитич, здорово, да, прошел там где-то. Да, Евитич да, там. Там было чилищ. два момента, очень опасных было два момента. При 0-0 еще. Да, при 0-0 при счете, да. И давайте вспомним, что, что Украина такой, э, вот закончился тайм 0-0. Или мы уже забили тогда? 0-0 и заснули. И вы был э, ротань. Это не ротань? За Зулью дали. да. Я помню, что я сидел в перерыве, смотрел, и как-то никаких не чувствовал, что, -то, что, хороший такой перелом случится. И тем более, что Зазуля в очень хорошей форме. Это потеря была. Наверное, соперник так думал в перерыве. Наверное, да. Что вот уже в Дистером, они дома, и там накал три с трибун идет. Ну да? и балканцы, и горячие парни, и, наверное, переволновались из-за этого. Там, да. Нет, ну наши здорово сыграли, конечно, с большим настроем, конечно, надо сказать. Настрой очень был хорош Леша, Ерболенко действительно сильный игрок? Ну, если я скажу, что не сильный, значит, я буду врать, наверное, потому что все говорят, что сильный. Просто я смотрю, он... какая-то странная вещь, то он блестящий матч играет, то от него мяч отскакивает, как от стенки, когда ему передают. он идет... полезный игрок. Как силу оценивать же? Мы можем оценивать силу как полезности. Может даже он не не яркий такой, что бросается в глаза все, но очень полезный. Наверное сильный, конечно сильный. он полезный игрок. Как он на уровне наших лучших шахтере? Я никогда не сравниваю с кем-то а вот лучше или не лучше. А ты Потому что в футболе очень тяжело сравнивать. Конечно, разные да. амплуа, разные игра по-разному смотрится. Какой КПД выносит? он может не ярко смотреться на игре, а очень полезный игрок в игре. Ну вот это его вот финт, он получает на фланге и идет в центр, и да. левой ногой мяч. Уже все знают, но тем не менее получается. Знать мало. Все знают у как У нас мыслить. есть звонок, пожалуйста. Говорите. Да, Говорите. Алло, да. Да, да, слушай. Алло. Да, да, да. Алло, говорите, говорите. Алло. Ну, ну. ну говорите. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, студия, здравствуйте. Да вы у себя Это выключите. Музыкало, выключите телевизор у себя. Мне уже мне в этом году будет 60 лет, как я связан с футболом. Вы у ну, себя выключите Первый телевизор. Я смотрел, в 1953 году Шахтер принимал Динамо в Тбилиси. Так, что было? На кубок. На кубок была игра. Так. Потом, Потом, 54 год. Да. У нас была так называемая пулька. Шахтер, Шах... шахтер играл, э, значит, здесь шесть команд было, которые по группам занимали первые и вторые места в классе Б. Да, я помню. Значит, у нас у нас впервые было на стадионе освещение да. на центральном стадионе было. Да, да. Репортаж тогда вел Юрий Шварц. Да, Юрий Шек Шварц. Игры да. проходили 18 и 20 часов. Да. Шахтер взял первое место и вышел в класс А. Да. Это... Из игроков, из игроков, которые э, играли в Шахтере в то время. Я считаю, там были все наши донбассы, донбассовцы, кроме, кроме вратаря Чанова. А Врат... что Чанов? А почему Чанов не донбассовец? В тот момент э, команда была такая сплоченная, ну, поржная была. Ну, в цска там он попал, так, он он попал отсюда. Вот так, он, он... А из игроков начинал Валентин. Да. Он, Валентин. Он, он был, значит... Eh, признан впервые в наше, в Дон, на Донбассе заслуженным мастером спорта. Да, хорошо, спасибо. Eh. Спасибо. А у вас есть какой-то вопрос к нынешнему шахтеру и к футболу? Помню хорошо, 57-й год. Свое там Я в том году заканчивал школу и ходил сюда на тренировки. На тренировки гостей. Вот приезжает команда Торпеда. Команда Торпеда, значит, там играл в то время молодой стрельцов. Я был на этой тренировке. У друга моего был фотоаппарат. Он взял фотоаппарат. Мы, мы пришли на тренировку ну, Третьов. Ниже центрального стадиона Шахтер, буреветик назывался. Я был на этой тренировке. А я тренировались знаю. Тренировались Торпедовцы, когда выходят они на центральный вход стадиона Шахтер, поднимается стрельцов с ямы, они снизу там идут. Друг мой говорит, Эдик, давай мы тебя сфотографируем. Ну, он так небрежно, небрежно так вроде как плечом, мол, пошли вы, ага. Зато ниже шли Иванов и Митревели. Они стали на, в, в, на лестнице, как входить на цепеньках в стадион на шахтер и засняли хоть, хоть бы что. спасибо большое, спасибо. Спасибо. Я хотел, чтобы вы что-то сказали по нынешнему шахтеру. У вас есть вопрос? что он был в то время такой, ну, как что говорится, записано, простой а? парень. Но все, все, спасибо, спасибо. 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 Ну, приятно, что человек это помнит. Такое. Я был тоже на этой тренировке. И меня там, если уж коснулся, то меня удивила вещь. Стрельцова еще толком никто не знал. Для нас он был пацан молодой совсем. И играли двусторонку. А тренером был Масло, по-моему. И играл там Маренко. Маренко, наш центральным за защитником был. Он был уже тогда в торпедо. И что-то там они со Стрельцом сцепились. И мы думали, как же этот мальчишка себя так ведет. А подходит тренер говорит, и к говорит, не трогайте его. Не трогайте, потому что это был звезда будущая. Да. Хорошо, спасибо за звонок. Так что, Александр Ильич, сборная попадает на чемпионат мира? Должна попасть, если ничего не изменится, в плохую страну, то попадет. Леша, как команда уже сейчас, ты считаешь, от... скомплектована или еще будет добавляться кто-то? Не, я думаю, что будет добавляться. И сейчас уже не надо ловить такую вот эфирию, что вот уже попадет и все. Я думаю, еще предстоит тяжелая работа для того, чтобы попасть и завоевать эту путевку. Ну, так Потому что расписывать, расписывать можно и там, да, и тех выиграем, и тех выиграем там это. Но я думаю, что еще успокаиваются очень и очень рано. Да. Так, еще один звонок, пожалуйста. Опять этот чуть Алло. Да. Добрый вечер. Добрый вечер. Я хочу сказать, что Фламенко просто выдающийся тренер. Спасибо ему большое. Спас Украину от позора. Yeah. Ну, я немножко хотел поговорить вот, вот такие моменты. Вот о шахтере. Смотрите, у нас проблемы в ротаре, защитники центральные, опорные и нападающие. Я сегодня смотрел уже рыбка, то чтобы у нас его забирают в Севастополь. Почему наши никак не, не могут забрать на полгода раньше? Это что, проблема или что? Денег нету. Потом мы